Феликс, расскажите немножко о себе. Я Что ты как... Да я в Сумах живу. В Сумской мэрии ни одной коньки. Дома не спускаете, Анатолий? Мы-то с тобой ебемся, правильно? Подписывайтесь, Попросите. лайкайте, комментируйте, ставьте колокольчик, репостите в Твиттер, отправляйте бабушке в Вайбер. Всем привет! Это Гагарин Шоу, 19-й выпуск. И сегодня, как вы понимаете, у нас будет непростой выпуск, потому что мы крайне плотно подобрались к юбилейному 20-му. Сегодня у нас заказной выпуск. Сегодня кандидат в мэры с небольшой предвыборной кампанией, заплатив нам достаточно приличные цифры, попросил проучаствовать в нашем интеллектуальном шоу о цифровых технологиях для поднятия собственного рейтинга. Приветствуем, господа, Анатолий Почечун. Анатолий Почечун, кандидат в мэры города Сумы. На должность иду, чтобы пи***ть деньги из бюджета. Антисептик я въебал, он как кашка уже есть. А я вообще честный человек. Если пообещал, сделаю. Лучше на денег отмыть и жить в шоколаде, чем не отмыть, а потом жить в х**е. Если бы не вы, не было бы Украины. А не было бы Украины, не было бы мне что пи***ть. Сегодня мы разберем абсолютно инновационные перспективы отрасли, технологии, блокчейн, перевод, трансфер, Ripple, Ethereum и все прочее, что заставляло ваш мозг волноваться. Сегодня наш кандидат ответит на все вопросы насущные дня сегодняшнего. Спасибо. Заставку. Поехали. Гагарин, я вас любила, ой, ла-ла-ла-ла. Да, Анатолий, здравствуйте. Смотрите, IT-публика – это не ваш привычный электорат. Поэтому прошу вас, пожалуйста, я извиняюсь, конечно, но вот без ваших вот этих любимых фокусов, С отмыванием денег, да? в том числе, смотрите, эта публика должна почувствовать весь ваш посыл и всю энергию, которую вы хотите отдать этому направлению. Я ничего Она отдать очень не хочу. ранимая, очень ранимая. Не, очень важно, я ничего отдавать не хочу. Смотрите, это я понимаю, но мы же не будем им это открыто говорить. Вы нет, я да. У нас же честный кандидат. Смотрите, у нас сейчас активно муссируется тема с открытием IT-парка в Харькове. Так. Соответственно, есть идея сделать что-либо подобное и в Сумах. У кого есть идея? У вас есть У идея. меня есть идея такая. Ну да, у Там вас. можно хорошо заработать. У меня есть такая идея. Поэтому сейчас мы с Глебом будем разбирать, значит, новости IT, чтобы немножко Так. приблизить вас к этой аудитории. Ага, Мы пару набросочек буквально там. давайте. Да, Пробежимся. чтобы вас не Пару утруждать, штрихов. потому что мы же понимаем, что вы человек занятой, у вас Да, времени. вот так вот. На донышке я жду. Поэтому вы по возможности, если услышите какие-то знакомые слова, то вы проучаствуете в диалоге. Прикольно. Вот. А зритель на монтаже мы все порежем, подумает, что вы... Спасибо. А мне? Здравствуйте, Ксения. Здравствуйте. А для вас, господин Почечун, у нас специальный напиток. Темных лордов. Что, кола? Напиток темных лордов. Это что за напиток? Анатолий, вы не отвлекайтесь на напиток. Нет, подождите. Напиток темных лордов. Кого не смущает? Нет? Что как- такое напиток темных лордов? Кто такие темные лорды? Смотри, есть... Смотрите, Смотрите, все это есть- началось подождите, в подождите. первом Я сейчас эпизоде. загуглю. Есть ситхи, Так, а есть джедаи. есть джедаи. У ситхов есть темные лорды. У ситхов есть темные лорды. Это выжимка из Темных Оби-Вана лордов? Кеноби. Смотрите, у королей голубые крови, а у таких, как вы, черные. Это следующий уровень. У вас, ребята, в чем ваша проблема, знаете? Хотите, я вам расскажу, в чем ваша проблема? Да. Вы очень сильно усложняете. Придумываете какие-то схемы, что-то там подразумеваете. Не надо ничего подразумевать. Надо ебашить в лоб. Надо четче. Да? Да, Мы просто делаем передачу для айтишников, вы поймите. я понял. Нам позвонили из вашего штаба и сказали, что вас нужно пригласить. Мы вас пригласили. Это я звонил. Под видом штаба. Анатолий, поэтому, смотрите, мы гонорар получили, Угу.
давайте с вами как бы В отработаем. смысле получили? Я ничего не получал. Я говорю, мы гонорар получили. Я и он. Спасибо. Вот. 25% улетело. Спасибо. Проверить. Вам, мне 75, правильно? Как договаривались на бережку. Поэтому давайте отработаем все-таки. Давайте. Потому что у вас дальше, насколько я понимаю, Спать. Анатолий, значит, все. С вас серьезное лицо, мы начинаем разбор. И в гостях у нас Анатолий Почечун, кандидат в мэры города Сумы. Поприветствуем. Здравствуйте. Здравствуйте, Анатолий. Здравствуйте. Мы, собственно говоря, начинаем нашу привычную рубрику «IT Сумы». На повестке дня, собственно говоря, вот такая у нас новость. Это вот здесь, да? Анатолий. Вот здесь читаем, да? Да. Все, Не, вы можете смотреть, вы можете читать. Вы же специально наняли нас, чтобы мы читали, вы смотрели. Конечно, вам даже не слушали. нужно Ну, как- читать. Телеграм обязали выплатить 625 тысяч долларов по делу о товарном знаке грамм. Поняли, да? Я понял только 625 тысяч долларов. А грамм? Это нервное, у него пойдет. Компанию Telegram Messenger Incorporated обязали компенсировать судебные издержки на сумму около 625 тысяч долларов небольшой криптофирме Lantach, которая подала в суд против использования ее криптографического тикера и товарного знака грамм. Окружной судья США распорядился выплатить 618 тысяч в качестве гонорара адвокату за 1030 часов работы по тарифу $600 за час. Как вы любите? 1300 часов работы, кошмар. 3 года. $600 за час. Ну, они что, записали 1300? Так, Работал-то он 30 минут. минут, а получил за часы. Кроме того, Это в криптокомпания Америке? Lantach получила компенсацию в размере $6730, против которой в Telegram не возражали. В итоге получается, что юрист, адвокат получил, как вы, Так. то есть 618 тысяч долларов. Все остальные, вся вот эта шарашкина контора, 6700. То есть, в принципе, 1%, как вы говорили, вы 99 себе, Так. 1 людям. Ну, столько, сколько вы голосов набрали на выборах, столько вы Анатолий, получили. Так. Как вы относитесь к политике Соединенных Штатов Америки и к их инструментам работы? Во-первых, выборы прошли, правильно у них? У них Как и идут. у нас. Идут выборы. Да. Вы вообще... Есть у вас информация, Мы кто сечем. там, как там? Есть. Кто, Там, Байден сейчас, или там Трамп? сейчас повисло все на Так. волоске, вся кульминация будет развиваться вокруг штата Невада. Ну, как капля коньки после секса. Интересное у вас сравнение, молодые люди. Ну, повисло. А у вас свисает, да? Какая к***а? А, типа в мэрии нет коньки. Нет. В мэрии ни одной Я к***и. официально заявляю, в Сумской мэрии ни одной коньки не было, нет и не будет. Я предлагаю сделать это, кстати, между прочим, на транспарантах предвыборным агитационным слоганом. В мэрии Сум чи не было, нет и не будет. И фотография Билла Клинтона. По поводу Соединенных Штатов Америки, что я могу сказать? Да, Анатолий. Во-первых, вы должны знать, вы этого не знаете, я вас проинформирую, что город Сумы – это место побратим Нью-Йорка. Поэтому мы что надеемся? Часть бюджета города Нью-Йорк будет распределен на суммы, правильно же? Ну, это в снах наших, конечно, так происходит. Но было бы неплохо, если бы они просто выписали какое-то там письмо, они же иногда делают, приглашение делегаций. Да. Вот я жду, не дождусь, когда, собственно говоря, случится. Вот при Трампе не случилось, нас не пригласили в Нью-Йорк покататься. Вот поэтому, Поэтому вы я решили поменять президента. Да, я выбираю Байдена. Ну, а вы каким-то образом влияете на выборы в Соединенных Штатах? Конечно, у меня гражданство второе. Соединенных Штатов Америки. Я, Анатолий. кстати, в Неваде живу на выходных там. А, в смысле в казино? Нет, в смысле, качать езжу туда. Дома не спускаете, Анатолий? Не. Только кран Маевского починил. Куда спускать? Что нам с этой новостью? Что? Ну, мы ее Как вы прочли. оцениваете работу адвоката, который получил почти все бабки, которые отсудила компания? У меня, во-первых, такой вопрос. Кто у кого еще раз отсудил? Отсудила Смотри. какая-то компания Смотрите. у Телеграма, да? Да, То есть компания, Telegram- компания отсудила 600
25 тысяч долларов Так. компания. Но эта компания, которая отсудила, заплатила адвокату из 625 тысяч 618. Это как вы любите, смотрите. Значит, из бюджета получили 625 тысяч долларов. Так, получили. Получили, потратили всего на работы, которые запланированы на эту сумму. Вот эту 6730. Так. Это ушло вам. Ну все, Ну все. четко. Вот как вы оцениваете эту новость? Можно так работать или нет? 5 по Чечунове из 5. Платформа. Italian Young платформа. Называется так, наверное. Которая позволяет покупать криптоактивы. Достаточно с выражениями? Анатолий, только не настолько членораздельно. Чуть-чуть компонуйте слова ближе. Начала сотрудничать с компанией Viasach или Cash? Viacash? Кэш, как вы любите. Viacash. Теперь пользователи могут пополнять свой биржевой счет непосредственно в супермаркетах. Генеральный директор Young платформа. Анатолий, сделайте акцент на «теперь могут», чтобы айтишники поняли, что для них открыта дорога в светлое будущее. Теперь пользователи И могут. посмотрите в камеру. Теперь могут. Вот так можете? Теперь пользователи могут пополнять свой биржевый счет непосредственно в супермаркетах. Там ошибка. Биржевой. Счет Теперь биржевой. пользователи Счет биржи. могут пополнять свой биржевой счет непосредственно в супермаркетах. Генеральный директор Young платформа Андреа Феррера. Это он точно Young платформа, он директор? Он Феррари просто купил. Или Ferrero Rocher компанию? Ну, там какая-то связь. Сообщает, Анатолий, двоеточие. у вас же есть текст. Давайте без отсебятины. Иначе мы никогда не закончим. Многим проще и быстрее пополнить счет в супермаркете во время покупок, чем переводить средства через интернет. Особенно, если речь идет о новичках. Новичок — это не отрава. Новичок — это в смысле люди, которые первый раз что-то делают, да? Да, девственники. Анатолий, очень хорошо, А у этого человека есть секс, скажите мне, пожалуйста? очень редко. Ну, я вижу. но То метко. девственники, то... Все, смотрите. Про Это секс? юмор остался в клубе 200 просто. За 200. Анатолий, смотрите, и теперь в рамках того, что вы прочитали новость, было бы неплохо, если бы вы кратко, тезисно дали небольшую рецензию, несколько... Да не, ну четко. Я правильно понимаю, теперь криптовалюту можно себе закидывать через вот эти айбоксы? Да? В Всё супермаркетах, да? Все верно. А кто-то вообще пролистывал там до следующей странички? А есть ли у вас в Сумах Бывало подрядчик, который может эти айбоксы поставить? Если его и нет, то мы его привезем, правильно, ребята? Естественно, естественно. Конечно. Вот, ребята, и свет в конце туннеля появился. Нашего Сумского-то. Анатолий, а вы были на Кубе? Я? Ну, к сожалению, я начал заниматься своей коррупционной деятельностью, основательно только во время карантина. Границы закрыты. Но я планирую, скажем так, съездить на Кубу. Так, может быть, давайте подсластим ожидания и вот эту Отлично. новость как Так, раз и на озвучим. Кубе растет, уже интересно, правильно? Уже хорошо. Кто там растет на Так. Кубе? На Кубе растет число запросов по биткоину в Google. Ух ты. По данным Google Trends, сейчас Куба занимает второе место по запросам со словом «биткоин» за последние 30 дней. Первое место занимает Нигерия. Другие 5 регионов, в которых чаще всего гуглят про биткоины, включают африканские страны, в том числе ЮАР, Камерун и Ганну. Рост числа запросов на Кубе, связанных с биткоином, отмечается на фоне стремления жителей страны обойти санкции, введенные Соединенными Штатами, и получить доступ к цифровым финансовым услугам. Я, Анатолий Почечун, самый честный кандидат в Украине, обещаю сделать все возможное, чтобы сумчане имели доступ к криптовалюте. Анатолий, там говорят, все плохо. Анатолий, ваша камера Я вот понял. там. Вы можете убрать бутылку? Вы можете убрать бутылку с вискарем? Он на нее постоянно смотрит, ребят. Бутылка с вискарем, блин. Это не бутылка с вискарем, это дополнительное посадочное место, молодой человек. Ответственно заявляю, я, Анатолий Почечун, человек, который прочитал
книгу «Компьютер для чайников», который получил 8 баллов за первую четверть по информатике, я сделаю все возможное для того, чтобы сумчанин, каждый, от мала до велика, женщина и мужчина, будь то, могли зайти в интернет, ознакомиться с криптовалютой, приобрести ее, чтобы наши люди были самые подкованные в вопросе выведения средств в офшоры через криптовалюту. Точка. Наш кандидат! Наш кандидат! Наш кандидат! Лучший! Лучший! Все айтишники в Сумы! Анатолий, давайте так. Сейчас тенденция такая. Времени ни у кого нет. Все хотят быстро услышать все, что они хотят услышать. Вот это вы классно сказали. Можете записать и продать Кличко. Не ходил, с кабинета не смотрел, я посмотрел кабинет, и кабинет для меня не важно. Приготовьтесь к земле, Анатолий. Я извиняюсь, а что это значит? Это он... Вот, Приготовьтесь вы знаете, к земле, это что вы значит? знаете, он хочет, мне кажется, вас подсидеть и занять ваше место. Я как бы, я ничего не говорю. Есть такая информация. Просто делайте с этой информацией, что хотите. Есть слушок. Анатолий, давайте тоже не надумывайте себе, хорошо? Ну да. Когда говорят, готовьтесь к земле, что ж можно придумать, да? Там много вариантов. Скорее всего, вы об огородных работах. Как вы понимаете. А Потому Сумщина что, у — это нас, аграрный потому регион. что у нас на Сумщине аграриям везде дорога. У вас на Сумщине? Мы Вы ж видите? Вы передачу видите, для Анатолий? Сум снимаем или вы куда приехали, Анатолий? Вы вначале сказали, что мы снимаем для айтишников, теперь для Вот, Сум. для сумских. Вы уже готовый депутат. Пи***те, как дышите, конечно. Вы видите? Вы видите? Итальянцы Итальянцы. сэкономили в криптовалютах 169 тысяч евро. По случаю Всемирного дня сбережений 31 октября британская финтех-компания Revolt опубликовала информацию, что благодаря сберегательному хранилищу в 2020 году каждый итальянец сэкономил в среднем по 900 евро. Деньги откладываются в более чем 30 различных валютах. Тут, понимаете, сразу хотелось бы, чтобы вы впоследствии отметили, что вот они сэкономили каждый по 900 евро в год, а у нас не каждый заработал столько. Да это не важно, слушайте, я вот что думаю. Это вообще интересная штука, ваши криптовалюты. Я в них так слабо, не бум-бум, но вот это вы мне рассказали интересную вещь. Каждый по 900 евро благодаря криптовалюте сэкономил, да? Да. Надо срочно вводить у нас в стране, потому что чем больше люди смогут сэкономить, тем больше я у них потом смогу... Правильно? Значит, криптовалюта что? Хорошо. Хорошо. Так и пометим. Анатолий, есть маленький казус. Какой? С блокчейна спи***ть не так просто, как с бюджета. Что такое блокчейн? Неважно, не заморачивайтесь. Там просто нужен конкретно доступ к человеку, и чтобы он сам захотел отдать. Это у нас всегда так происходит. У нас всегда есть доступ к человеку, и он всегда в результате сам хочет отдать. Он даже расписку... Это темных лордов? Еще темнее. Ух ты. Ну и там и те были нормальные, если честно. Ну что же, дорогой зритель, наш драгоценный IT-сектор, кузница будущего Сумщины. Как вы успели понять из нашей передачи, Анатолий Почечун – это не только лишь человек, который знает о том, что Сумы – это аграрная столица нашей Родины, но и который абсолютно точно понимает, как будет развиваться IT-инфраструктура в нашем городе. Это человек, который построит не просто парки, а IT-парки. Человек, который будет делать все для того, чтобы тарифы в игровых залах падали в 2 и более раз. Это Анатолий Почечун. Это я. Это он. Анатолий, спасибо вам большое. Там, говорят, у вас на Мерседесе кто-то колесо проколол. Было бы неплохо отправиться и проверить. 2 девочки, как договаривались, Ждут в номерах. И банкет, да? И банкет. Естественно. А вы что, со мной не? А мы обычные журналисты. Вот я как стану начальником коммунального хозяйства, так с вами буду ездить по Египтам. хозяйствам. Дай вам Бог, парни, чтобы вы ездили со мной по хозяйствам. Все. Спасибо. А вы можете Спасибо. не просто прощаться, а уходить еще. Не вы первый, кто мне так говорит. И не последний. До свидания. Спасибо, Анатолий. До свидания. Наконец-таки ушел этот коррумпированный Чиновник. кандидат.
Да, чиновники, конечно. Давай пригласим в гости Феликса. О, Феликс нормальный И парень. за Феликса поясним. Феликс, ты тут? О, а вот А и вот, Феликс. вот он я. Так, Глеб. приятно очень. Друзья, дело в том, что все вы уже знакомы с творчеством Анатолия Почечуна, но мало кто знает, что за этим прекрасным персонажем стоит очумительно приятный... Парниша. О, Ну, что ты хотел сказать? Шкарик, Ну, я хотел сказать, что, как бы, знаешь, типа, ну, вот у него такой вызывающий образ вот Анатолия, такого коррумпированного Да. чиновника, вот, а на поверку оказался обычный пацанчик с Сумщины. Я думал, что ты сейчас скажешь, что вот образ такой отвратительный, такого мрачного политика, а на поверку оказался обычный сумский лох, я думал, ты добавишь. Республика поддержала. Как с языка сорвал. Наш редактор Так, собрал несколько информационных блоков о тебе. ух ты. Смотри, ты... Как Гордон сказал. Вы знаете, что Гордон всегда удивляется через фразу «ух ты». Серьезно? Всегда «ух ты». Короче, первое, что я увидел с Гордоном, вообще, в принципе, это интервью Гордона с Паниным, минутная вырезка. Там так и написано, какой-то кликбейт, типа Панин рассказал Гордону о том, что готов стать. Вот так называется видео. Панин говорит Гордону, что если будет это нужно для роли, то я готов, говорит, стать в кадре. И Гордон такой... Я сказал, что если бы мне предложили бы сняться в таком кино, я бы в кадре бросал. Да вы что? Да. Да вы что? Вот у меня есть предположение, что если бы Панин стал Гордону в кадре, то Гордон отреагировал бы вот так. Он такой, ух ты. А ты видел, как Гордон дерется? Я все видел с Гордоном, ребята. Я большой фанат Дмитрия Гордона. Дмитрий Гордон Вот же он. это король То есть постеронии, я все, считаю. смотри, все, начиная с вот этих треугольничков. Я смотрел Пирамидок. 5,5 часов документальный фильм «Кто украл Крым». А, 5,5 часов. Я не знаю. а я кто- смотрю под этим видео 2 просмотра. Я думаю, кто, если я смотрел, Я еще сел. смотрел? Гордон и он. Я отсмотрел весь ролик, весь, полностью. Да, он, конечно, интересный. Но мы, может быть, подключим твои коррупционные связи и пригласим его к нам в гости? Да, Дмитрий Ильич, мы с вами виделись ровно 7 минут. Но, тем не менее, я, Феликс Редько, или Анатолий Почечун, или кто бы там ни был, я вас приглашаю на Гагарин Шоу. Это шоу, на которое вам обязательно нужно прийти, как минимум ради респекта улиц. И хайпа. В общем, я о чем говорю, Дмитрий Ильич, все, больше вы никогда не сможете запрыгнуть в этот вагон хайпа, если вы не придете на Гагарин Шоу. Больше просмотров и популярности, чем интервью с Стрелковым, могут принести только вот эти вот ребята вдвоем, Мы же не понимаете? доплатим тебе за это, ты в курсе? Да мне плевать, я за вас, парни, за то, что у вас тогда шоу хорошо. прошло. Блядь, обнял, приподнял. Обниматься. Ну, коронавирус. У меня, когда я тебя обнимал, голова была в 1,5 метрах от тебя. А вы видели Гордона когда-нибудь вот так? Нет. Вот так. А я видел Гордона вот так. Я видел Гордона вот так. Мы ему приносили вот эти футболки, мы делаем футболки с Гордоном, и у нас реально состоялась встреча с Дмитрием Гордоном. Ну, это вообще, это лютый чувак, я вам говорю. Это лютый. Но мальчик. если он услышит мольбы блокчейн-комьюнити, Здрасте. Посмотрите, как переоделась, а? Дмитрий, и Ксения опять же с нами, и Дмитрий. Феликс, и Анатолий Почечун, И Найк. и Найк, и прекрасные гости. Дайте все-таки нам возможность наше молодое комьюнити познакомить с вашими взглядами на современные технологии и развитие IT-сектора в Украине. Кстати, я не представляю другого имени, мы сегодня с Глебом это обсуждали, другого имени, которое в сочетании с фамилией Редько получалось бы достаточно серьезно. То есть Игорь Редько Так, не очень. не очень, да? Да, Петр. не очень. Петр Редько. Петр Редько. А вот Феликс Редько как-то вот, Звучит, да? да.
Да. Ну, это маме спасибо. Маме спасибо. Маме спасибо. Да. Я уже рассказывал, что Мама постаралась максимально, потому что с Редька больше ничего нельзя было она придумать. очень сильно переживала, что меня будут стебать за фамилию Редька. И она, типа, решила придумать максимально имя, которое уводит от фамилии. И все Не, ну получилось. можно было бы еще... Доздроперма это Сигизмунд. было женское имя. Дроздоперма Редька, если перед вами сейчас сидела, это был бы верх вообще перформанс. Доздроперма Редька. Смотри, у нас есть несколько фактов про тебя, потому что наш зритель видел, конечно же, многочисленные твои ролики, и с творчеством Анатолия Почечуна нет-нет, да и познакомился. А вот кто такой Феликс Редька, Вообще непонятно. мало кто знает. И мы сейчас, соответственно, некоторую завесу приоткроем. Давайте. В Редькино закулисье. Итак, что там про меня пишет в интернетах? Даже не знаю, с чего начать. Феликса с самого детства тянуло к комедии, пишет. Ага, кто пишет? Говорят, что ты был непоседой. Ух ты. Сказали, что твой язык, твоя честь и гордость. Учился в Сумской школе... Да. Учился в Сумской школе номер 9. Ух ты. А получал в школе? Я ни разу в жизни, То есть ты- ни разу в жизни, в принципе, не получал пи***и. Но так много раз был на грани, Ну так много раз так хотел. много раз был на грани, вы просто не Вот представляете. ты, конечно, шнырь профессиональный. А как это так? Ну вот, Как в Сумах можно не получить в вот школе? так вот, короче, я не знаю, вот Но основаны они на чем? Ты убегал? нет, вот получалось всячески изощряться и не получать пи***. А у тебя язык подкованный, кстати. Язык, да. Переводил в шутку. Нет. Нет? Переводил бабушку через Благодаря другим техникам языка у меня получилось уходить. Как Панин. Ты заканчивал школу именно Панина? Можно сказать, выходила улизнуть. Да. дорогу. Он же сказал, мой язык, моя честь и гордость. Он же ж выиграл. Идея для Да, книги. Да, все-таки было. Так. Все-таки было. Закончил машиностроительный колледж Сумского государственного университета. На специальности издатель-редактор. Представляешь, какой диссонанс? Машиностроительный. Машиностроительный колледж на специальности издатель-редактор я закончил. После окончания колледжа, уже написано юморист, то есть ты уже тогда был юморист, подался в свободное плавание по специализированным телешоу. Ух ты, по каким таким специализированным? Одновременно с этим он решил зарекомендовать себя как сольного артиста разговорного жанра. Мгм. Стендап. в переводе. Комедия, да. Начал Теперь, заниматься. девочки, внимание! О личной жизни Редьки известно мало. Судя по его инстаграму, его сердце еще свободно. Но, судя по личному диалогу, нет. Не, ну никто Оставим не это палится в тайной. инсте. У меня, к сожалению, в Ютубе 89% мужской аудитории и 11% женской. А у нас, Феликс, Так. в нашей передаче 55% женской аудитории. Вау. Вот поэтому мы не раскроем этот секрет. От 25 до 40. Вот вторая цифра более привлекательная, если честно. Конечно. Это мелфушник? Нет, я просто борщи люблю. Ты давай мне девочек не обижай на камеру на кусок. Милфушник. Хушник, блядь. Вот это то, что выдает старого человека, это рифмы на хуй. Типа мефушник, хуйшник. Вот так вот всё. Мочи его, топи, ты любимый гость уже просто. Гордон, дон. Все, не надо придумывать шутки, инструмент готовый, вот так вот. Шоу. блядь. Ебать, КМС, нахуй, по этой технике на твоих И техники. блядь. Ай, ты шо? Наталья Арейра подъехала. Так, ну что? Да, на горе Арарат побывали только что. Из арбалета выстрелили просто. У меня Терц, он говорит, у меня Белла. Он не понимает, о чем ты. А, в принципе, как и все шоу. О крипте. Аривидерчи, понял? Малышка, в моем сердце ты вспышка. Феликс Редька, Лига смеха, стендап и выборы. Это просто кусок жизни, просто выделено отдельно. Ух ты, ну это реально прям кусок жизни моей. Первым громким появлением на публике стало участие в украинском аналоге. Есть украинская цифра КВН, а есть аналог КВН. И Лига смеха. Ну, был, да, я там.
Чуть-чуть совсем. Меня зовут Феликс Редька, и меня так назвала мама. Когда отец узнал, что его сына будет звать Феликс Редька, то он сразу же ушел в запой. Такое новое шоу. Как ты туда попал? Ну, в смысле, как? Просто Я очень вообще. сильно хотел. Сука, такой тупой юмор, блядь. Где вы его нахуй находите вообще? Ты только что Ну, его тихо, оскорбил. тихо, тихо, подожди, давай разберемся. Ты в исключение. Да понятно. У тебя очень... Мои 4 фразы были У бесподобные. тебя очень хорошее чувство юмора, чувак. Ну, прям в натуре качественное. Не, Но а вот- там просто пи***ц творится. Тебе не нравится А мы Лига их смеха, спонсируем, да, там? Вы спонсируете Лигу смеха и вот так вот ее хуйте. Ебите вы панки. Вы просто закидываете кэш в шоу и говорите, вы говно, кусок хуй, фу, дочь ебаная. Вы можете просто танцы со звездами проспонсировать и потом звонить Юлии Саниной и говорить, ебать ты хуй двигаешься, бадам, вообще. Блядь, сделаешь это со своими ногами. Горбунов ведешь хуйню, блядь, вот так вот. А как так получилось, что вы спонсируете Лигу смеха? Тебе весь путь зарабатывания денег? Не-не-не, ну как вообще, что? К вам Там есть обратились, команда и вы- воробушек, знаешь, харьковская. Знаю. Вот все. И вы ее спонсируете. Так команда воробушек классная Мы ее- же команда. Да. Или вам не нравится? Он их ни разу не видел. А ты вообще деньги даешь вот так, да? Типа, не видел и даю. Глеб дает деньги. Дай денег. Я ж тебе и перечислял. Ну, это мало, дай больше. А ты сколько она попросила? Это вообще такая история, давайте я расскажу. Давай. Это пипец, короче. Мне пишут в Инстаграм, после того, как я снял Почечуна, типа, здравствуйте, мы вот такое вот шоу, скидывают выпуск с Дурневым, типа, приезжайте к нам. А я вообще, Леха, привет, one love. я абсолютно без понятия, что такое криптовалюта, и что это шоу, что это за парни. Я думаю, ну я же не буду приезжать просто так, правильно? Я Ты ж такой, артист. я говорю, какой бюджет? И мне пишут, типа, пишите, будем договариваться. И я что-то не понимаю, что это на самом деле миллиардеры передо мной сидят, правильно? Ну, не все. Я такой думаю, сколько... Вообще не все. Можно называть цифру или нет? Да, Можно, да? Можно. Я такой думаю, 10 тысяч гривен попрошу. Даже люди, которые снимают это шоу, сейчас усыкаются, блядь, потому что каждый из них получает в 4 раза больше, понятно? Я такой, Зря ты это сказал. Теперь они захотят 4 я раза такой, больше. может, типа, может это много слишком, может это не дадут, наверное, столько. Ну, думаю, ладно, попробую. И, короче, говорю, 10, они такие, приезжайте. И скидываю другу, говорю, привет, говорю, который снимает, кстати, Почечуна, я говорю, вот, предложили вот такая вот сумма приехать, и согласились, чтобы я приехал за такую сумму. И он говорит, блин, капец, чувак, так это же типа типы, которые биржу держат, криптовалюты, они там вообще Это супер мы выезжаем. богатые, мы смотрим их. И я такой, Супер богатые. блин, как я мало попросил денег, представляете? Я сейчас приехал на съемки, тут охуенный павильон, с супер дорогой техникой, меня, блин, напоили виски тут вообще. Давай, кстати, выпьем. Давай, кстати. Мне оплатили, ребята, маршрутку из Сум, представляете? У меня такого не было. У меня такого не было никогда. И Скажи, я думаю, это самый большой твой гонорар за твою карьеру? за мою карьеру нет. Нет. Сука. Не самый большой гонорар. Так, сколько был самый большой? Самый большой гонорар — это 15 тысяч долларов. Можете больше, а? Слабо? Это понятно, что подъеб... Нет, самый большой гонорар, который я получил за свою карьеру, это когда я организовал сольный стендап-тур Александра Долгополова из Москвы. Есть такой комик. Вот это самые большие деньги, которые я получил. Александр Долгополов, подожди. Чувак, он из России бежал там из-за того, что на него подали заявление в связи с нарушением чувств верующих. который шутил, я понял. Да-да-да. Мгм. Иисус — это самый Богдан из всех. Разве нет? Дева Мария п***алась, я так считаю. Ты просто понял, как бы, ты говоришь, типа, ну, сейчас вот это все как бы презентовал, типа, богатые миллионеры и так далее. У меня жена спрашивает, почему мы уже 4-й сезон не можем в магазин по-человечески пойти гардероб обновить. Я говорю, ну, потому что цифрами этими занимаемся. Но ты же понимаешь, как бы его не пощупать никак. Ну, перспектива огромная. И тут ты со своими миллионерами вклиниваешься, конечно. Ребята, реально, Почечун снимается за... Одной ногой кирпич задел. Сдали бутылки и сняли серию. Оставьте там потом, Феликс Почечун заберет. снимается в пункте приема бутылок. На новую Кошмар. серию соберем, там потом оставим. Ой, В кошмар. пункте приема стеклотары.
Смотрите, я вам сейчас как бы расскажу несколько вещей, несколько моментов. Как бы. То, что у нас шоу не очень получается, это еще не значит, что у нас с Глебом нету вкуса. А вкус в юморе у нас есть, поверьте мне на слово. Так вот, я с точки зрения мироощущения, как бы, и понимания тенденций, вам ответственно заявляю, что это сейчас Анатолий приезжает к вам за 10. Ребята, пройдет еще полгода, и с такой же динамикой хайпа, которая происходит, а о нем говорят все в городе-миллионнике, поверьте мне, с такой волной хайпа через время вы будете предлагать ему 5 зелени, он будет говорить, не он будет говорить, а уже какая-то девочка будет голая, вот так вот у нее будет телефон Panasonic лежать на как она будет говорить, я пока не знаю, сможет он или нет. Поэтому, ребята, пока не поздно. Бронируйте сейчас, лучше 5-6 выездов сразу наперед, Да. чтобы потом не переплачивать. Не А хочешь метро есть в Сумах? Метро? Ты Да. что, прикалываешься? Не. А в Харькове есть 8 гривен, и никакого такси не надо. Да, может 10 минут пройтись и дойти куда тебе надо в Сумах. Нахуй метро. Сумы — охуенный город вообще. Я вообще самый А большой речка фанат. какая там? О. А воздух? Короче, А редька какой там? реально чувак подал петицию, типа открыть метро. А если она набирает какое-то количество подписей, то облрада или там міськрада, она обязана, короче, рассмотреть. Да. И чувак подал петицию, типа, открыть в Сумах метро. И люди по угару, типа, такие, давайте, подписали. И получается, эти міські депутаты, они на серьезном лице рассматривали и давали отказ в такой официальной формулировке, что, типа, нет, пока что это нецелесообразно, они сказали. В связи с тем, что инфраструктуру метростроительства необходимо развивать с центральных точек города, а, как вам всем известно, в центре города Сумы протекает речка, за этим невозможно начать строительство без проведения георазведывательных работ, которые займут у нас с 2020 года ноября по декабрь 2047. Вот примерно так и ответил. Выделить из бюджета на георазведывательные работы для подготовки строительства метро 8 миллионов 647 тысяч 555 гривен. Подпись Анатолий Почечун. В день. Ну вы просто, парни, ну вы реально влитые міські депутати. Ну, что это? Вы так всё- А деякі і обласні. Вы на лету схватываете, понимаете, как работать? Послушай, все, что касается, как бы, ну, там, типа, организовать инфраструктуру, звони мне в любой момент. Я обосную, кому хочешь. Знаешь, что пишут о тебе далее? Ух ты, что обо мне пишут? Карантинный локдаун 2020 года Ага, ограничил поле для деятельности комиков. абсолютно. Феликс не растерялся и создал свой самый популярный на данный момент проект кандидата Анатолия Почечуна. Бодрее ложите или кладите. Хотя какая разница людям, на них кладут или ложат, правильно я говорю? Персонаж имеет все шансы на успех, особенно с учетом особенностей украинской демократии, которой характерны частые выборы в различные органы власти. Смахивает на то, что коронавирусные ограничения пошли на пользу редьке. Осенью 2020 года, кроме выборов, у парня нашлась еще одна тема для хайпа. Он создал линейку мерча для эпатажного журналиста Дмитрия Гордона. Это ж надо было додуматься. Вылов лососей в России с начала года снизился на 56%. Объем добычи тихоокеанских лососей на Дальнем Востоке, по данным на 2 ноября, составил 299,2 тысячи тонн, что на 56% меньше показателя за рекордный 2018 год, сообщила Росрыболовство. Тут можно пошутить, что внезапно новость про рыбу, откуда у нас в криптовалютной теме, и ребята попробуют обыграть ее в криптотематике на ходу. А ну-ка, давайте попробуем. Спасибо большое, господин редактор, что вы уточнили, как мы можем обыграть. Понял? Это, короче, ему поставили задачу, типа, напиши 11 новостей про финансовую, типа, составляющую криптовалют. И он такой написал 10, думает, блядь, 11 просто нет. И он такой, будут про лососей, и я напишу, типа, сноску, что можно пошутить про криптовалюту. А с чего это вдруг она, ну, реально снизилась на 56%? Что, лососи на карантин ушли? Что, в чем дело? Смотри, Они уплыли потому просто на что, Аляску. Они Понял, ж на юго- на их не юго- могут сетками заловить, у них дистанция 2 метра между друг другом. Они же на Аляску все ушли, потом, ну, растянулись, понял, по всему
Потому что, ребята, есть естественное природное устройство возобновления фауны. Но если чересчур много вылавливать рыбы, то в какой-то момент популяция начнет снижаться. А все это происходит из-за чего? Из-за браконьеров. И это действительно насущная проблема, потому что в какой-то момент лосося совсем не станет. Реально, как же Украина будет в Тихом океане вылавливать лосося? Думаю, как и предыдущие 30 лет, никак. И это правильный ответ. А я всегда отвечаю правильно. Референдум новости, о конечно, легализации такие-то. марихуаны в США простимулирует рост Сейчас. отрасли, Вообще, вы как, несмотря парни, на относитесь? неопределенность вокруг Кому? выборов. К К тебе? легализации, Я- шмали. Я за. Я вот сейчас... Ты все время планшетку Я вам ломаешь. сейчас продам шоу, пожалуйста. что за человек? Спонсируйте. Продажа, Есть тихо, идея, пошла. есть идея снять пародию на «Званый ужин». Видели «Званый ужин» когда-то передачу? Ты 2 раза меня оставил голодным, а теперь ты хочешь мое мнение? Да вот. Нет. Вы не Это смотрели? там, где они по квартирам ходят. Там, где они готовят ужин, развлекают гостей, да, да. и потом гости ставят оценки, типа, Да. сколько. Короче, такой же «Званый ужин», только нарко-званый ужин. То есть ты должен прийти, первое, ты должен нашмалить своих гостей. Они ставят оценку, Выращенный, да правильно? неважно, они ставят оценку за шмаль. Потом ты им готовишь вкусное, то, чем они будут попускаться. Они ставят оценку за попуск. И третье, это ты, у них там в «Званом ужине» есть момент развлечения, где они в игры играют. То есть какой-то интертеймент ты им преподносишь. И, короче, вот таких 4 кента, все типа оригинально, вот со светом, со звуком, то есть у них бэкстейджи снимают. И в конце есть победитель, который, ну, круче всех провел вечер. «Званый ужин». Слушай, а когда у тебя в каком возрасте был первый секс? Лет, так, смотрите, это был 2-й курс колледжа, это, получается, 11 класс. Откиньте сразу Сколько 3 это года было потом, лет как в он 11 скажет. классе? У тебя Если... первый секс был во 2-м курсе колледжа? В 17 лет. Это что, поздно или рано? Что ты так лицом? 16 лет. Это что, поздно или рано? Ты во сколько? В 4 по***ался? Что ты? Что ты на меня смотришь такими глазами? Во-первых, когда я занимаюсь совокуплением, я не называю это «поебался». Это даже в 4 было мне ясно, как божий день. Совокупление, это слово тебе. Понятно, старый Да дед. силь Мы-то ты с тобой ебемся, правильно? Ну сколько это было? Во 2-й курс колледжа, 11 класс. Это 16 лет. У меня первый раз был секс в 14 лет. Как Ну, встал, так и и что? А засунул. почему ты на меня так с таким осуждением? Я в 14 лет бредил попаданием в премьер-лигу к Сан Санычу, а не к сексам. Вот, К вашему. вот что я хотел. Глеб, а 14. когда у тебя был первый секс? В 16. Причем для меня нормальный секс, У тебя это не вот это остался- вот 2 раза и умер там в кровати. Для меня, если меньше, чем 5, 6, 7 раз, чувак, я неудовлетворенный хожу, пиздец, никакой работы не будет потом. 5-6 О, я готов Что? лично дать тебе в сраку, чтобы разоблачить тебя. Понял? Такую хуйню несет. 5-6 раз хожу Так неудовлетворенный. это легко блядь. вообще, говорит. Понимаешь? И потом трупы женщин закапывают. И без смешно, а где-то сидит маленькая Люсенька и плачет, на самом деле. Думает, ну у меня отец и ладно. Боже, если бы вы были серьезными людьми из Сум, я был бы уже обоссан 8 раз вообще. На этой лирической ноте предлагаю мне с Феликсом уединиться и доказать ему, что все-таки 5, 6, 7 — это не просто цифры. Это целая жизнь. Ух. Ну что же, вот и подошел к концу 19-й выпуск.
Как вы понимаете, ни одно мероприятие, ни один корпоратив депутата, и тем более человека, который баллотируется в мэры, не может обойтись без музыкального сопровождения. Караоке, значит, какие-то запрещенные вещества. Девочки. Девочки, алкоголь. Поэтому, собственно говоря, и наш сегодняшний вечер не стал исключением. Анатолий предварительно позвонил и сказал: ребята, если в райдере не будет вечериночки с музыкой, то меня на это мероприятие звать не стоит. Ну и, собственно говоря, маленький подарок от нашего стола к вашему. Спасибо. Группа Буси Кама! Я перетворила в пил, я би розділила хміль, я би зневажала гниль, якби ти її не їв, якби ти її не їв. Ти окучиш стійком, ми з тобою стільки розділяли постіль. Почуття помилка, ми з тобою тільки розділяли постіль. Почуття помилка, ми з тобою тільки розділяли постіль. Почуття помилка, ми з тобою тільки розділяли постіль. Та все одно я цьому світу поставила нуль. Яке кохання, коли сердець менше, аніж куль. Та все одно я цьому світу поставила нуль. Яке кохання, коли сердець менше, аніж куль. Ніде сховатися навіть під сходами, зайнято малим Гаррі Поттером. Спогади, від них не втечеш. Люди навколо пов'язані священними дротами. Роботи, понад усе. Хочу кричати, але заважає кляпи мотузка у роті. Свобода, хіба не відчув? Сиди, мовчи, сиві, помри, така вже природа. Яке там кохання, коли сердець менше, ніж куль?